Здрасте. Не будем. Она окунулась в гладь. Ей было мягко спать. Она не понимала, что скоро умирать. Рыжих волос серебристая прядь. Долго стояла конная рать и смотрела, как выносят их королеву в черном гробу с белой лилией. Прощальный виск труб возвещал о великой потере, касание губ и закрытые двери. Фрейлине хорошо быть с пажом, когда умерла королева. Она окунулась в гладь, как было ей мягко спать. Смерть, казалось, идиллией, вот бы всем умереть так в белом гробу с черной лилией. Во сне я слышал отголосок песен, покрытых оспой чернокожих гарпий с разбитыми гитарами. Жаль, здесь не бывает их. И доставая скальпель из-под ребра, как будто женщину, я снова дыхание задерживаю вместо того, чтоб бросить все. Халат мой будет сорван, повязка скинута. Хочу обратно в детство, где небо было голубым, как изголовье кровати дедушки, а поле словно плед печальной матери. Движение грозовое смиренно нарушает милый бред. Мой мозжечок зудит, и череп стал мне тесен. Вода стекает вниз по ребрам кровель. В дожде я слышал отголосок песен. На скальпеле остались пятна крови. Долгом и медленно едет некрасовский поезд. Бричка, которой закончилась мрачная повесть, авторским взглядом поэма моим «Одиссея», по бесконечной дороге летела быстрее поезда. Кто ж не любит езды после водки? Водку, однако, пил не машинист, а уроды, клавшие рельсы. Но и трезвость его под вопросом, словно бахвальство, что Кант — это русский философ, живший почти что безвыездно в Калининграде. Вспомнив лису и мечты ее о винограде, можно закончить морочить крестьян необъятным, мол, конституция им все равно непонятна, хмуро, но все же смиренно сесть в поезд и ехать быстро навстречу объекту, не глядя на ветхость оного, впрочем, неважном, общественный, личный, главное, что идеал, а еще то, что необезличенный. Горечь о том, что вернулся обратно в Москву, на Курский, можно выразить в том, чтобы плюнуть в поезд, а дальше уснуть, утешая себя тем, что тропы, а не дороги, так шепчет всем путникам опыт, все поголовно ведут прямо в Рим, а Москва хоть третий, но Рим. Здесь и вина, и роскошь, и похоть. Спасибо.